Это жираф. А ну-ка. Да. Да, сейчас пойдем к слону. Слона. Японцы обнаружили, это был 12 метров, самый большой. Станете сфотографировать. Это скелет кита, синего кита. Говорят, а что это такое? Хрень. Это кости. Вот то, что вы... Это его ус, это ус кита. Сейчас, подожди, Ладочка. Разместить на территории ВАТСАПа. Сейчас посмотрим. Мама, купи мне всех комаров. Кого? Да. Комаров купить? Да. Или палочников? И пальчиков, и макаров.